страну облетели задушевные слова знатной украинской звеньевой Надежды Григорьевны Заглады о чести хлебороба. Ее выступление в печати о высоком долге тружеников сельского хозяйства перед народом нашло отклик в сердце каждого земледельца. Герой социалистического труда, коммунистка Надежда Григорьевна Заглада, неустанно заботится о том, чтобы быстрее рос колхозный достаток, шло в гору наше сельское хозяйство. Если мы все, вы только подумайте, как наша высоко пішла наука, що наші сини достались з наукою аж у космос. А ми що? А ми з вами що, не побудуємо комунізм? Безусловно, побудуємо. Тільки потрібно, знаєте, рука об руку взяти по-настоящому. Потрудитися старому, малому, як кажуть, всім-всім. Якщо ми всі сплотимося і попрацюємо по-настоящому, цим самим дорогі, ми прийдемо комунізмом.